100 часов счастья. Разве этого мало? Я его, как песок золотой, намывала, собирала любовно, неутомимо, по крупице, по капле, по искре, по блестке, создавала его из тумана и дыма, принимала в подарок у каждой звезды и березки. Сколько дней провела за счастьем в погоне, на продрогшем перроне, в гремящем вагоне, в час отлета его настигала на аэродроме. Обнимала его, согревала в нетопленном доме, ворожила над ним, колдовала. А случалось, бывало, что из горького горя счастье свое добывала. Это зря говорится, что надо счастливой родиться. Нужно только, чтоб сердце не стыдилось над счастьем трудиться. Чтобы не было сердце лениво, спесиво, чтоб за малую малость оно говорило спасибо. 100 часов счастья, чистейшего, без обмана. 100 часов счастья, разве это?